Мы живем в Крыму уже 3 месяца, рядом с морем. Ох, мечта сбылась, но не без кошмаров. Надо четче формулировать желания. Сначала дом покажу. Я тут с 2 детьми выбрала дом с расчетом главное. Море было рядом, и чтобы своя территория. Что поделать, люблю загородную жизнь и свободу ходить, в чем мать родила. Но вот в выборе дома не учла соседей. Люди-то соседи безобидные, хоть и бухают иногда. А вот муравьи, мать их за ногу. Эти маленькие засранцы пролезают везде, особенно любят жить в ванной. А самое неожиданное, что с ними надо дружить. И благодарить, что именно они здесь, иначе проползают твари побольше. И сразу вспомнила историю, как в Китае воробьев уничтожали. Слышали о такой? Так что территорию мы разделили и живем дружно. Мы в доме, а они снаружи. Люблю, ценю, благодарю мои муравьишки.